Ну, действительно, я, наверное, согласен, то, что первый тайм э, все-таки более удачный для нас и более удачно складывался, и проводили атаки, а второй тайм, наверное, где-то и мы подустали всю игру обороняться, да, и... Второй тайм, конечно, нельзя назвать хорошим нашим исполнением. Ну ничего страшного, будем работать над ошибками. Еще у нас игра в Киеве, и пока еще как бы, ничего не решено. Походу одинаковая для обеих команд, так что ну, как бы вообще ни, ни, никак не повлияло. Потому что всегда и у нас поливают поля перед игрой, и здесь, в Англии тоже. Так что, я думаю, никак не повлияло. Нет, ну мы, в принципе, знали, это хорошая, хорош, хорошая команда, и знали, что здесь будет тяжело. Да, наверное, не все получалось, повторюсь, что второй тайм, ну, конечно, конечно тяжело. Целый тайм мы оборонялись, там, если я не ошибаюсь, там один или два удара всего за тайм нанесли, это, конечно, мало, и в итоге, в итоге пропустили. Ну, в принципе, результат 2-1 неплохой. И с Гингамом мы так сыграли в Киеве, будет достаточно, конечно, забить один мяч, и все, все поменяется. Так что я надеюсь, что придут снова такие болельщики, как с Гингамом, поддержат нас. И вы видели сегодня, как поддерживали Нечан. Я, над... я уверен, что у нас болельщики не хуже, так что они придут, я надеюсь, и помогут нам одержать победу. Да, да, конечно. Конечно, спасибо огромное, что, что они пришли и приходили к нам в, гости, в гостиницу перед игрой. Огромное спасибо, что люди пришли, здесь у нас даже чувствовалась поддержка на выезде. Ну, тяжело, тяжело сказать. Конечно, у них есть там габаритные такие игроки, как Лукаку, и, и Тяжело с ним бороться, да, поэтому много, много борьбы было проиграно, ну, и, и выигрывали тоже. Поэтому я не знаю, как соотношение. Ну, мне тяжело говорить, потому что только после игры нужно посмотреть там статистику. А, ну, конечно, лег, легко говорить там после игры, но... Когда, когда в игре, кажется, ты можешь мяч отобрать чисто и сохранить его для команды, потому что вы видели, что ну, стандарты у английских команд у всех, в принципе, опасно. Все идут, борются. Так что не хотелось свалить возле штрафной. Ну, так получилось, что человек продавил двоих-троих, двоих, но ну, вы видели, какой он огромный, так что ну, тяжело играть против него. Ну, мы, в принципе, мы знали, что такая будет игра, и, конечно, хорош, хорошая команда, но можно с ними играть и навязывать нужно свою, свою игру. Нет, я все-таки настраивался, потому что знал, что есть какой-то шанс сыграть в этой игре и настраивался самым серьезным образом, чтобы хорошо сыграть здесь, помочь команде. Ну, я там читал слова агронома, да, олимпийского, он там сказал, что две недели ему надо на восстановление полностью поля, а сегодня там дне играл. Пускай приедет сюда в Англию, пускай пообщается здесь с агрономами, если здесь через два дня игра, и поле в идеальном состоянии, я не знаю, о каких двух неделях он там говорил, но я надеюсь, что что-нибудь сделает, потому что все-таки наша игра внизу и... Тяжело играть, когда там засыпали песком. Я понимаю, у нас, наверное, они рассчитывают на то, что у нас там бразильцы, Данила, Бетао, португалец, Волозу. Они привыкли пляжный футбол играть и, наверное, выйдут сейчас, будут играть. Но есть и украинские ребята, которые с песком не сильно знакомы.